Со времен Великой Отечественной войны это первый случай убийства католического священнослужителя в Сибири. Отец Ян Франскевич поляк по происхождению. До служения Господу был преподавателем в университетах Польши, Канады, Ливана. Профессор экономики, в совершенстве владел несколькими языками. В 1986 году он был рукоположен византийским обрядом священники. Затем проповедовал Евангелие в Индии и Канаде. 8 лет назад католический митрополит Бейрута направил Яна Франскевича на работу в Сибирь. 15 апреля, в день Святой Пасхи, тело отца Яна было найдено в комнате при часовне поселка Я. Он был привязан к кровати, а следы побоев красноречиво говорили, что священника убили. Сегодня католики прощались с Яном Францкевичем. Он был и отцом, и дедушкой, и братом. Вы знаете, самым таким близким, родным человеком. Не поверила, я даже не могу себе и сейчас вот вижу гроб, представить его, он такой был, как ну, как божий удаванчик, он всегда летал, как ангел небесный. Вот что... Это человек, у которого можно поучиться быть сильным в трудную минуту. Даже в самой сложной ситуации он собирал всю волю. И вот даже когда стоял под обстрелом немецких фашистов, когда умирал от голода в Ливане, он все равно оставался верен себе. На похороны прибыли оба сына отца Яна – Анжи и Тадеуш Фрацкевичи. Отец осознавал риск. Он считал, что его судьба в руках Бога. Бог решает, что будет. И он не боялся этого риска, сознавая, что он нужен на этой земле. Что есть, того, люди, что есть люди, которые постоянно ждут и его, и что он им нужен, что он, он, выполняет, свою он выполняет свою миссию. И, и так он принял то, этот риск. Подъек. Отец Ян окормлял 13 общин на севере Красноярского края, на территории в 2000 километров вдоль реки Несей. В Норильск, в Толнах или в село Ярцево Ему обычно приходилось добираться на вертолетах, на теплоходах или на больших самосвалах. И в тот роковой день находились вместе в этом здании почты отец Ян и Алексей Корнилов, тот, который и убил отца Яна. Какой-то фанатизм, издевались уже, если били железными прутьями. Пробита уже была голова. Повешен, задушен, избит железными прутьями. Это была его Голгофа, час темноты. Удивительно, что тот, кто поднял руку на его жизнь, забрал крест с его груди, который был для отца Яна знаком любви к Христу. Просим Тебя, Господь, чтобы этот крест стал причиной Abrażczenia dla kupicy. Żywi w mierze. Он мне указал, что значит верить в Бога, что все на свете, все это все проходящее, все это суета, а вера в Бога это остается всегда Бог с тобой.